Оп. Оп. У меня под кроватью жила черепаха, 16 лет. Папа неожиданно привозит щенка Ризеншнауса. А ну цей, диви -який, диви -який Тогда я еще не знал, что это называется стартап. Я всегда ментально э, знал, что наша продукция должна продаваться во всем мире. Віт, я Стас Юрасов. На каналі Україна-24. Ми розказуємо історії про дивовижних людей. Наш перший герой він з Чернігова. Його звати Юрій Синиця. Він має патент, який вартує один мільйон доларів. І знаєте на що? На іграшку для собак? Ось таке от колесико. Здивовані? Дивіться далі. Отже, беріть олівця та каву. Записуйте пораду Юрія. До нього ми завітаємо на підприємство. Поїхали! Дістатися до підприємства Юрі не дуже просто. Воно розташоване на околицях Чернігова. Навіть промзона вже закінчується. Якісь залізничні колії. І тут підприємство, яке виробляє товари для тварин на весь світ. Історія взагалі почалася дуже давно. Я з самого дитинства любив очень сильно тварин. Ми жили на сйомних квартирах, і батьки не дозволяли заводити ніяких тварин. А приділ мічтані це була, звісно собака. вы бизнес бизнес начался в 95 году это было очень э, как бы интересно и забавно не было интернета компьютера, у нас даже дома не было телефона я ходил э, звонить там поставщикам э, на переговорный пункт на почту родители не верили говорили юра не занимайся ерундой э, на ошейниках семью там не прокормишь ходи в институт э, учись но в итоге так получилось, что после первого курса я перестал ходить в институт, снял двухкомнатную квартиру в Хрущевке. В одной комнате был склад, в одной, во второй комнате производство, и кабинет директора, то есть мой кабинет, был на кухне. И тогда еще не знал, что это называется стартап. И, в принципе, все, что касалось сферы товара для животных, мы пытались заниматься всем-всем-всем. И в 2006 году я попал на выставку э, в Германии на Интерзо. Это самая крупная выставка в мире товаров для животных. И я понял, что ну, для того, чтобы выставляться на этой выставке, э, мы отстаем лет на 20-30. На когда вернулся, поставил задачу своей команде, что выставка проходит э, раз в два года, что в 2008 году мы обязательно в этой выставке должны поучаствовать. Мы попали на эту выставку, сделали, как нам тогда казалось, такой неплохой стенд, собрали 150 визиток, Приехали воодушевленно домой и оказалось, что с этих 150 визитов сработало всего лишь полтора клиента. И э, это меня вогнало в огромную такую вот депрессию, непонимание, что происходит, почему вот э, мы вроде показали там продукцию. А, да, она там была хуже по качеству, ну, в чем-то мы отставали, но при таком количестве визиток, почему так мало сработало клиентов. И в тот момент мне попалась очень классная книга Джима Коллинза от хорошего к великому. Концепция этой книги заключается в том, что заниматься надо тем, что ты умеешь делать лучше всего в мире. Я проанализировал ситуацию и понял, что лучше всего у нас получается создавать продукты, Що-то і розвивати своє власне производство, створювати такі продукти, яких немає на ринку. Молодий підприємець користався вікном можливостей. У 95-му році він почав виробляти шкіряну амуніцію для тварин. Через 20 років підприємство Синиці виробило 1 мільйон поводків. У 2011 році на ринку з'явилася інновація Юрія. Кільця для дресирування собак. То все починається з ідеї. У мене є дуже хороший товариш. Он профессионально занимается дрессировкой. Ну, а так как у меня всю жизнь были собаки, мы постоянно на эту тему общались. И постоянно у нас была дилемма на тему, вот почему так много непослушных собак? Угу, почему угу. вот э, собаку только там стоит спустить с поводка, и она погнала там заниматься своими делами? Где найти вот такой вот магнитик, э, который будет э, очень круто связывать э, хозяина и собаку? И э, в один прекрасный момент он мне показал э, одну идею, говорит, а знаешь, профессиональные дрессировщики всегда используют э, два предмета. Потому что если собака там за каким-то предметом побежала и не приносит тебе его, если ты покажешь точно такой же, она тебе обязательно его вернет. И показал два колечка, это были э, колеса с детского велосипеда. Вот показал, как собака вот с ними работает. Ну, была достаточно непослушная собака, которая, ну, сложно была управляема, но с этими колечками она была, ну, полностью управляема. И это для меня вот произвел огромный фурор. Я у него взял эти два колесика, попробовал на своей собаке, и потом мы еще раз встретились. Я говорю, из этого будет очень может получиться очень крутой продукт, если мы сможем вместе с продуктом донести эту концепцию. Не просто там дать на рынок какое-то колечко, а именно донести концепцию что и философию этого продукта, что он может... сейчас самый быстрорастущий вид спорта для собак. Там мы помогли создать федерацию этого вида спорта, международную федерацию. И в каждой стране есть национальная федерация, которая этот вид спорта развивает. В странах, где уже есть федерации, проводятся за сезон проводится очень много соревнований, там от 10 20, до 20 соревнований в каждой стране, и в это увлекаются сотни людей. будем сидеть в середине процесса. Всегда надо начинать с крупнейших рынков, то есть надо обязательно там свой внутренний рынок защитить и такие крупные рынки как там Америка, Китай, Европа. щоб вийти за межі України на інші країни. Який у вас перший крок був? Я завжди ментально знав, що наша продукція должна продаватися во всем Ну, Приведу такий пример. Після того, як я начал три года работать сам, я прийшов к своему папе. Он был совладельцем достаточно крупного кооператива. Я ни на что не рассчитывал, потому что его бизнес был несоиземлимо больше. Вот, я ему сказал, что папа, весь мир застыл в ожидании наших ошейников, надо что-то с этим делать. Папа занимался, у него был кооператив, который производил рыболовную леску и продавал по всей стране. На удивление папа согласился, и мы начали работать вместе. А, то есть, наверное, первый шаг это надо а, суметь поверить в свой продукт, надо его представить а, на других рынках, надо на эти рынки поехать, посмотреть, что там есть, а, подкорректировать свой продукт. И вот это вот самый главный шаг, уже потом э, нужные люди, нужные там решения, нужные там, э, тех... это все уже технические моменты. Когда вы начинаете что-то свое, всегда есть скептично них друзья. У вас такие были? Да, конечно, это история постоянная, и у меня есть одно правило, когда ты что-то создаешь, у тебя должен быть очень э, хороший иммунитет критики. Никто из сотрудников а, не верил в эту идею. Все думали, ну как это там два каких-то фиолетовых колечка, в чем прикол, почему владелец компании так э, ну, этим горит. А, э, ну, вряд ли из этого что-то получится, это будет какой-то один из там, обыденных продуктов, а оказалось, что настолько выстрел, что он является одним из основных продуктов для компании. Ось вам яскравый приклад того, как перетворить Просту, але корисну ідею на справу всього життя. Хіба не дивовижна історія? Якщо тобі сподобалося це відео, постав йому лайк, підписуйся на Україна 24 та тисни на дзвіночок, аби не прогавити нічого важливого. А якщо ти сам знаєш дивовижних людей, напиши нам про них в коментарях. Навіть якщо це твоя мама, то знає. Може наступний випуск ми знімемо про неї.